Так, сетап номер 2 все-таки не выдержала душа поэта. Noctua U9S был заменен на Big White Dark Rock TF. Вот так он встал. Зачем была произведена замена кулера? В чем плюсы вот такого кулера по сравнению с башенкой? Башенка прекрасно справлялась с процессором, и вопросов не было. Но мост PCH перегревался. И при вот таком вот 6-минутном тестировании он уже был под 70 градусов. Сейчас он 48, расти не планирует. При этом обороты процессорного кулера 940, то есть это даже не максимум. Обороты корпуса я поставил 573. Вот этого. Его вообще не слышно, он что-то там дует. Вот, то есть вот ради того, чтобы у материнки цепи питания были живее всех живых, именно ради этого это и затеялось.